как я ходил на рыбалку. На просторах Ютуба я только и слышу дифирамбы такому увлечению человека, как рыбалка. Но я вам расскажу свою версию, как я это вижу. Сказать «ходил на рыбалку» — это не совсем правильно, вернее совсем неправильно. Я был маленьким, приезжал со своим отцом на материк, как называли у нас, и папа брал меня и брата, и мы ехали на рыбалку на какой-нибудь остров с другими родственниками. Как они меня заебали со своей рыбалкой, кто бы знал. Лето ты хочешь пойти побить стекла, поджечь помойку, поехать на другой конец города, покатиться на автобусе, по подвалам или чердакам полазить. Помню, меня мой другой дядя брал к себе в машину, он ездил междугородные перевозки. Или нашли труп собаки с опрышами, расковыряли, раскидали их по двору. В общем, много чего поделать. А тебе с вечера говорят, что завтра едем на эту ебучую рыбалку. Там он просто догонялся. Естественно, он не делал ничего, приезжал, бухал и спал. Его даже комары не кусали. В отличие от меня, я всю жизнь не люблю спать в одеяле, чтобы морда была высунута для доступа к кислороду. И вот комары были очень обрадованы моей привычке. Через несколько часов я уже ничего не мог засунуть в спальный мешок, и скусано нахуй было все. Вообще это было похоже на аттракцион, который назывался «Не проебать деда на рыбалке», потому что удочки со снастями проебывались регулярно. Обычно мы все ехали на какой-нибудь остров и там все бухали. На следующий день все рыбачили и действительно всегда много ловили, но мне было на это насрать. В очередной раз, когда эти рыбачили, я как обычно спал в лодке, но тут меня укусила рыба, которую поймали. Какого хуя она вообще была живая, я не понимаю. Я очень сильно закричал, от этого мой папа еще сильнее закричал. Отцепил от меня эту рыбину и как уебал ее об лодку. Я тогда помню, что рассказывал вот этот случай своему однокласснику, что от удара рыбы зубы аж через глава вылезли. Я сейчас не понимаю, могло ли такое быть, но тогда я сильно испугался. То я потерял ботинок и назад ехал с пакетом на ноге вместо ботинка. Все ржали. Понятно, что никто в этом не виноват. Я просто лазил по скалам, он слетел, упал и уплыл. То я просыпаюсь, лодки нет. Оказалось, по пьяни забыли привязать, она уплыла. Я спрашиваю, кого-то где лодка? Говорят, хуй знает, значит будем жить на острове. Я тогда, помню, расплакался опять. Думаю, ни у кого не вызывает уже удивления, что с этой ебаной рыбалкой я то и делал, что плакал. Просыпается папа, как то не увидели, где эта лодка, поплыл он за ней, проплыл обратно уже на ней. Я не знаю, сколько он мог плыть, но много у нас в городе озера, он его переплывал. Я больше не знаю КТ. Я больше не знаю, кто еще переплывал. Понятно, что кто-то это делал, но я таких не знаю. Точнее, не озеро Амперсанд-Куар, а ледникового происхождения технический водоем, пруд-охладитель ТЭЦ и сбросный водоем, система охлаждения площадки 2 заводов. Я, кстати, чуть один раз там не утонул. Лет 10 было, меня засосало в очистные сооружения, спас какой-то парень. Я даже нашел себе бабу, которая любит рыбалку. Это пиздец, приехали с ней в какую-то хуйню. Говорит, вот здесь буду рыбачить, охраняй меня. Я со стволом, еле удержался, чтобы в нее не начать стрелять за то, что привезла меня в это говно. Вот как раз когда она там и стояла в этих ебаных сапогах по пизду в воде, несколько часов стояла. Я говорю, нахуй уснул на полотенце. Как такое может быть? Из всех баб мне надо было найти ту, которая любит рыбалку. Потом я, естественно, с ней расстался. Единственное мое хорошее воспоминание, связанное с рыбалкой, это когда я сам уже гулял. Я очень на самом деле умный человек, не знаю, с чем это связано, или с моим образованием, или интеллектуальной деятельностью. Вот, например, если я боюсь выходить на лед, особенно когда написано «не выходите на лед», то скорее всего я выйду на лед. Не знаю, с чем это связано. Очень часто я начинаю делать то, от чего у меня накидывает в штаны. В очередной раз я пошел, где у нас здесь замерз залив, и пошел по льду. Лед трещит.
Я реально думал, от таких ощущений на какое-то время у меня в штанах станет очень даже тепло, хоть и мокро, но тепло. Реально под каждым шагом трещит, потом привык. Прошел еще дальше, смотрю, валяются рыбаки пьяные, там их целая почти агломерация лежала, кто в палатках, кто так, бычков пиздец, даже несколько бутылок и подводки увидел. И вот я смотрю, лунка, подошел к ней такой, не понимаю. Слышу, из палатки чего-то говорить стали, и я такой типа пофиг. Посмотрел на лунку и пошел дальше. Потом иду и понимаю, он это мне говорил. Как было. Я подхожу к лунке, она замерзла, моя тень падает на его палатку, и он пьяный мне и говорит: лунка замерзла, и я проковырял вон там она еще не замерзла. Но он был такой пьяный и так непонятно это говорил, что я не разобрал даже. Потом уже когда обратно шел, пытался понять, чего он там говорил. На самом деле мне это очень помогло, так как я не заметил и уже был на берегу и забыл испугаться хрустящего льда.